И пошире по кругу, чтобы резину сильно не рвать. По дальнему кругу вот так вот. Опа. И вот она вторая полоса. Перестраиваем все во вторую полосу. И сейчас ребята все нас будут обходить. А мы тем самым насладимся еще раз видом Байкала этого красивого. Капец, блин. Подняться не могу, офигеть надо. Вот это да. И это еще даже не зима, Серега. Вот это да, вот это да. Вон там подъем уже, в принципе, суховатый. Можно как бы попробовать, но... Оп. Ну вон. Картонка парит на воздухе, ее так задирает. И вот этот коник, уширитель, задний, самый крайний, тоже все во время вылазит. Где встанем? Да пофигу, прямо здесь встану. Тут вроде не такое дикое движение. Сейчас здесь встану и сделаю. Не просто же так скажу, остановился, если даже докопаю, скажу: слышь, смотри, разваливается все нафиг. Да что-то надо сделать, действительно, она уже заколебала меня нафиг. Так, что, пошли посмотрим, что там можно придумать сделать. Что придумать? Ее уже ветром всю изогнуло, дождем, она вот такой формы, она уже не выгибается никак. Вот она нифига не выгибается уже. Ай, что с ней придумать-то, я вообще уже не знаю даже. Бля. Оторвал, да? Ага. Собака верхнюю оторвал. Ну как так, блин? Что делать-то? Так и ехать. Да. Непонятки нифига. Может, вот это вот отрезать? Здесь можно ходить? Вот интересно. Это, по-моему, везде можно ходить. Осторожно, горячая поверхность, существует опасность ожога. Понятно, спасибо. Вот это поди отрезать мне. И туда у меня скотч есть. Скотчем примотать. Что думаешь, Серега? А что думать, так и надо делать. А там отрежу, скотчем ее к окну прикручу, приклею. И здесь отрежу. И вот это все, я туда сейчас бегаю. Да, давай, приступим. Главное не упасть отсюда. Хоть немножко, друзья, разомнусь от того, что еду постоянно. Хоть какое-то отвлечение от дороги какое-то. Ништяк. Постоянно сидеть и ехать тоже. То еще удовольствие. Хочется немножко размяться, отвлечься от дороги. Вот, пожалуйста, Серег. Давай, брат. Полная свобода действий.
У нас есть пленка. Что мы имеем? Пленку, скотч, нож. Дикое желание убрать вот эту вот херню и наклеить ее сюда просто. Все, приступаем. Снимать тут будет неудобно, поэтому покажу, наверное, только результат. Да, я слышу, как сердце мое бьется. И я еще дышу, но что еще мне остается? Пока я еще живу, и время не стоит на месте. Если есть у меня чувство, то не может быть и вместе. Только дождь за окном успокоит мою душу. Не хочу я сейчас, чтобы кто-то меня слышал, чтобы видели меня у разбитого стекла. Но жизнь прекрасна, и прекрасные облака. Взгляни на небо, посмотри, как плывут облака, и солнце свет нам с тобой не поймать никогда. Наш мир убогий, и в нем нет ни капли души, везде порой. Короче, вот так получилось. Это здесь примотал, тут там. Это надо утилизировать. А это вон оно что. Все по периметру скотчем облепил. Не знаю, посмотрим. Понаблюдаем. Уж намного лучше, чем было. Так, сходил здесь в НГШ, у них водички набрал. 5 рублей за литр воды. Сюда так положу. Вот 2 пятишечки я набрал. Опа, опа. Ну все. Набрал водички, покушал. Первый раз здесь в Нижнем НГШ водичку набрал. Посмотрим. Как раз вон в телеграмчик, братва, запиливаю. 15-12 мегабайт, 12,5 из 104. Нифига, ну там на 2 минуты записи. Подписывайтесь обязательно на телеграм-канал. Будем ближе общаться, друзья. В принципе, все. За сегодня прошел пока что 334 километра. Блин, низкий уровень удачи, ладно. Время 4 часа, 334 километра. Нахожусь в НГШ. Все, поехали с Богом. Обращаю внимание на вот эти вот железки, торчащие здесь. Поэтому надо как-то их так вот сюда вот взять, чтобы на них не наехать нафиг. Поворачивает, то есть поворачивает. Всегда, когда больше ничего не ловит, вот это вот заболевание, оно всегда ловит, идеально, всегда. Этот аппарат мы воздействуем на причины возникновения заболевания, а не только на симптомы. Вот именно. И приобрести аппарат это Аврора очень важно. со скидкой 5000 рублей. 5000 рублей со скидкой. Я уже устал слушать твою Аврору. После этой программы количество товара ограничено, конечно же. 800 777 83 Ай, 22. ужас. 8 Куда ты вообще берешься-то? 777. Проверим, друзья, все-таки ГУР. Надо бачок посмотреть. Уровень жидкости в ГУРе.
Для полного спокойствия, так скажем. Так, все нормально, отходит, считай. Эту я опрокинул. Там все убрал, но обычно ничего не должно упасть. Полностью, наверное, поднимать не буду. Хотя в целях безопасности как бы надо. Но нафиг. Мне всегда было стрёмно ее полностью поднимать, так как она идет, а потом так тык, вниз. И я, конечно, сам не видел, но говорили, что случаи были, когда тут петли не выдерживали, или как там, не знаю. И, короче, кабина просто падала на асфальт нафиг. Поэтому... О, жесть. Поэтому я не буду так делать. Ну, пойдем посмотрим. Так, вот он у нас. Здесь есть два шланга. Вот они, походу, с Гура. Оба сухие, правильно? Да, они оба сухие шланги. Течи никакой нету, запотевания никакого нет. Смотрим щуп Гура. Почему-то же он гудит. Масло есть. Так. Полностью вытер щуп. Есть отметочки минимум, максимум, не знаю, видно вам или нет. Проверяем. Все, полностью ушел. Достаю. Здорово. Да что-то Гур гудит, надо масло проверить. Уровень максимум. Че, друзья, на что еще обратить внимание-то? На что? Посоветуйте мне. Наверное, на момент выхода этого видео я уже буду дома или машину посмотрят в сервисе, но все же для поддержания беседы в комментариях, так скажем. Шланги все сухие, запотевания никакого нет. Сам бачок Гура весь сухой, подтеков не вижу. Все хорошо. Под машиной, соответственно, тоже ничего не капает. И что делать, на что грешить, фиг его знает вообще. Масло вот на палец не черное, обычное, ну как, хорошее масло не черное. На палец вот так сделал, не черное. Не знаю, короче. Собираюсь обратно. Вот такое вот у нас утро. Сережка подъехал с экскаватором. В кабине жарко, друзья, и, короче, решил завтрак делать прямо на своем большом столе. Ютубчик, колбасочку такую взял. Сейчас яишенку пожарим. Жарко, очень жарко. Яишенка почти готова. Вот Сережки снова встретились. Стоим, сейчас будем завтракать. Я уговаривал его все покушать, но поел, говорит.
Все равно сейчас вилочку принесет немножко. Есть. Что, друзья, заметил? На улице все-таки ветерок, да, нормально так. Вот. Хорошо, хорошо. Да, на улице вот мы сейчас стоим. Как бы ветер не в кабине, не все равно. В кабине я бы уже весь, блин, сырой был, а тем более после души сейчас. Нафиг она надо. Раньше парит. Вот два трава, да? Вот видишь, у тебя они сюда направлены, Да, а у меня уже да, вот они. да, вот новые. С одной стороны хорошо ночью ехать. Да. Мне вот нравится, мне кажется, она тебя слепит в Она зеркало. слепит, ты вообще не видишь. Слепит здорово, да? Ширина, и тебя тут бьет, и она не видишь, особенно вот, отбойники особенно. Мгм. Я тоже думаю, что это все-таки они молодцы, что сюда вывели. Да, да. Не, молодцы это сделали, вот на новейших хорошо сделали. Да. Так, ладно, что у нас тут? Почти что готово. Крышечкой немножко накроем. И все будет топчик. Топчик будет, ютубчик. Погнали. Не могу готовить, что-то кушать, завтракать без просмотров всяких видашек на ютубе. Ну, я думаю, это все так делают. И корка моя любимая. Дядя Ваня. Так, давай, дядя Ваня, мне уже за рекламу допочу, потому что я в каждом ролике, где у меня есть икра, постоянно по тебя говорю. Ну реально, потому что, братва, нормальная икорка. Возьмите, кто не пробовал, попробуйте. Привет. Друзья, время передать приветов. Так, Давайте. назовем. Семье, все негабаритики белгородские, всем ребятам району 100%. О. Встретились две компании. Да. С одинаковыми тралами. Рекламу покажи. Покажи рекламу. Да, а что тут? Нет, вот Монак ездил. Да, два Монако у нас, Два кстати. Монако у нас. Не габаритика встретились. Ну что, все? Еще кого-нибудь передашь, брат? Да я не знаю кому. Ну, всем, тем, кто меня знает, наверное. Ребятам с Москвы, кто с кем работал раньше. Да. Лехе Селину. Давай догоняй нас. Так что, Леха, давай нас догоняй, да, действительно. Мы сейчас позавтракаем и тихонечко до Омска, наверное, будем выдвигаться. Да, да, Омска, ну что, начал. Кто-то жена звонит. Ну, давай разговаривай. Угу. Вот, видишь, у меня вот такие ухи. Вот тоже не резут туарeg. А у меня они везде лезут, видишь? Я могу, а ты не сможешь. Они В прячут. смысле, не понял, что не смогу? Видишь, у тебя здесь? Ты крюком. Ага. А вот это крюк сюда не залезет. А, это да, он не А у зайдет. меня, видишь, Не они зайдет. что делали? Залазит. А нифига, он у тебя поуже, что ли, получается? Он Это уже, да. Залазит. У меня, да, кстати, не залазит нифига. Вот этот Таурэп, друзья, он сюда. Они хорошо, да, они прячутся. Как бы туда проваливаются. А у тебя не прячется, да? эти? Они просто, ну как обычно, видишь, она А, ну вот, такие же, как у меня, да, да, только у меня да. дополнительно Вот они еще такие есть. же, сюда он залазит. Мгм. Вот что. Ладно, давай бери вилку, Да Серега. ладно, тебе с тобой поедешь. Заставляю его позавтракать, нифига. Ни в какую, ни в какую. Серго жирненький. Не обращайте внимания. Это мотивация для моей работы в дальнейшем. Ну, я, во всяком случае, себя так успокаиваю. Друзья мои, снова всех я вас приветствую. Через 1 километр 500 метров поверните налево. Ну что, друзья, нахожусь я уже на объездной города Омска. Днем ничего не снимал, спокойненько себе ехал. Ну что, обычная прямая дорога Новосибирск-Омск. Ничего там интересного нет. Вот. Друзья, план какой? Сейчас я заезжаю на стояночку, здесь на объездной. Завтра у меня техническое обслуживание тягача, масла, фильтра. Посмотрят ГУР. Далее нужно будет закинуть на трал 2 новых диска. Потому что у меня нет, как вы помните, запасок на трал. Давайте-ка сразу поворот включу, чтобы сзади машинка есть, чтобы понимала, что я хочу сделать. Через 500 метров поверните налево. Так, здесь я первый раз, поэтому нужно будет понять, куда тут именно заехать сейчас. А, вон стоят ребята. Ой-ой-ой. Сюда налево. Завтра закидываем 2 диска. Дают нам еще одно колесо резина на
рулевку, потому что на ведущую ось резина лежит. Ее завтра диск новый возьмем, обуем сразу. И новый диск возьмем сразу, обуем туда же новую резину на запаску, на руль, друзья, на руль. Чтобы у нас все было на трале готово. Он тоже сюда, оказывается, поворачивает. Через 200 метров поверните направо, во двор. Так, я не помню, я, по-моему, здесь был, елки-палки, это же Поповка. По-моему, я здесь был. Где-то Сережка у нас тоже здесь. Так, мне сейчас направо. Братик, мне надо со встречечки сюда зайти. Поверните направо, во Не двор. обходи, не обходи, не обходи. Вытягиваюсь. До конца маршрута 50 метров. Все, спасибо. Спасибо, спасибо. Так, сейчас нужно понимать, куда встанем. Итак, друзья, с утра у меня на ТО нужно ехать будет. И нужно, наверное, сразу же, и охрана, нужно сразу же, наверное, сейчас расцепиться будет. Вы приехали. Приехать-то приехали. Куда встать? Вот вопрос. И где охрана? Тоже вопрос. Непонятки в натуре, куда ехать. Дальше попробуем, что ли, пройти. Куда ехать, хер его знает. Где-то охрана бегает. Вот сейчас я сюда вот зашел. Интересно, вот здесь я сейчас развернусь, нет, блин, потом. Непонятно. Такое ощущение, что все заставлено уже. А вон охрана ходит, офигеть надо. Нужно будет назад ехать сейчас я. Выпрямлю машинку. Стоп, машина. Задняя передача. Заблокировалась? Заблокировалась вроде. Как я не люблю вот так вот назад сдавать вот в таких ситуациях. Вообще жесть. Конечно, полная. Еще немножко левее, Серега. Так, слева хорошо, справа что у нас? Справа непонятно. Справа тоже нормально вроде. Ребята стоят, но я думаю, отойдут они. Так, все снимать неудобно, друзья. Отключаюсь. Кайфую от того, что все моргает, все блестит, так этот блестит, скажешь. Все моргает, все светится. Что-то я не вижу Сережку на трале. Где он тут? Непонятки. Куда ты меня поставишь? Вот туда вот. Он, кстати, Серега и стоит, вот этот экскаватор-то его. Он туда за Мерсика сейчас жопой затолкаюсь. Туда вот надо вытянуться. Неудобненько немножко, конечно, но ничего, справимся. Я думаю, что. Так. Теперь задняя передача. Прицеп нужно влево, руля крутим вправо. Отлично, отлично, отлично. Вон туда за Мерседесом надо затолкать его. Все ништяк, Серег, правильно. Давай руля прямо.
земля прямо. Хорошо, тянем, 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 тянем. Смелей, братан. Идем, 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 идем. Нам главное сейчас хвост туда заломать, а дальше прямо вытянемся и выровняемся как надо. И давай тихонечко подламываем направо его. Вот так вот, да. Так, еще подломай, Серег, давай направо его туда. Еще подламывай. Тяни, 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 тяни. Вам ничего не видно, но хотя бы подсказываю так. Выравнивайся.